Всем привет! Сегодня 19 мая 2019 года, 6:30 утра, и я уже в лесу. Сегодня я в лесу один. На этой неделе, воскресенье, кстати, на этой неделе у нас температура поднималась выше 25 градусов. 2 раза за эту неделю лил такой смачный ливень. После этого 2 дня сухих 25 градусов плюс. Вчера вечером обещали грозу, на сегодня тоже обещают грозу. Вчера вечером гроза была. Сейчас уже, наверное, около 20 градусов, не меньше. И я подумал, что это просто идеальная грибная погода. Дождь и жара. Всего лишь неделя прошла. Я в прошлое воскресенье тут был. Всего этого не было. Я не мог понять издалека, что это такое. Домики, улья, что это такое. Тут, оказывается, все более просто. Один масленок избежал глаз лесорубов. Стал меня дожидаться. Хе-хе-хе. Свеженький, как утренняя роса. Наверное, весь сосняк был полон этих маслят, но большинство лесорубов тоже являются грибниками. Это я уж точно знаю. В молодом сосняке что-то виднеется, похоже на сыроежку. Да, это сыроежка. Странно видеть ее тоже в мае, но, наверное, уже пора. Как бы в прошлом году мы их где-то в июле собирали. Но она уже червивая. Уже червивая. Совсем. Рядовка землисто-серая, виднеется мелкая. Видать, свеженькая, вот она. 2, 3, 4. Прошлые выходные очень странно она скинула. Да, рядовка землисто-серая. Но я ее вряд ли буду собирать. Потому что, во-первых, она маленькая, а во-вторых, ее очень мало. И я уже ухожу из сосняка. Сначала думал, что мне это все мерещится. Ну никак, не мог я пройти мимо. С виду похож на масленок. Сверху лист дуба. Снизу тоже масленок. Только один вопрос. Тут нету ни ельника, ни сосняка. Сосняк намного дальше. Метров 30-40 отсюда. А тут масленок. Взрослый. Очень взрослый масленок. Полностью раскрывшийся. И уже червивый. Естественно. Все? Чистый. Чистый-пречистый. Можно взять. Встретился с грибником только что. Мужик по дубнику идет. Ищет полубелых. Говорит, нашел 2, но уже гнилых. Больше ничего он не нашел. Я уже тоже перенесся в дубняк. Пока безрезультатно. Вход в лисью нору. И что-то, что смахивает на летнего опенка. Только растут они из земли, а не на древесине.
И я знаю, что это не они. Я уже 3 часа брожу по лесу. После встречи с грибником я не нашел ни одного полубелого, даже гнилого, даже дохлого, тем более живого. Но зато прогулка получилась знатная. Я погулял сегодня в одной части леса, в которой я не был ни разу. Нашел несколько новых мест, которые мне понравились. В дальнейшем я, скорее всего, приду на те места с ночевкой, буду ночевать. А так, пока что все. 2 масленка удостоили меня сегодня вниманием. Все равно день не пустой. Как я уже говорил, прогулка получилась очень знатная. Потихонечку направляюсь домой. Всем удачи, пока.